учебу, так вперед на маскарад, новым начале, с Новым годом! Поздравляем всех, ребят! Хочу поздравить вас всем известной песенкой. В лесу родилась телочка. Не телочка, а елочка. Ну да. В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой и летом бледная. Не бледная? Не бледная была. В трусишках зайка села. В чем? Холодно же. Вот и надел, чтобы не замерзнуть. В трусишках зайка сел, под елочкой скакал. Порою волк сердитый волк с овцою пробегал. Давайте все скажем: раз, два, три, елочка гори. Готовы? Раз, два, три, елочка, гори! Ну, красота же какая, правда? Раз, два, три, елочка, гори! Я желаю нашим учителям послушания со стороны учеников, вежливости, уважения, терпения. С Новым годом! Родилась елочка в лесу.